Називає Сергія Єкельчика прихильником модерного розуміння націєтворення. Йдеться про таке банальне питання: хто такі українці? Власне, як вони виникають, роль інтелігенції в націєтворенні, про те, як ця українська нація вціліла, що це, що це таке, власне. Ну і звичайно дуже важливо. Що пан Сергій сьогодні це лунає так своєрідно, дуже позитивно ставиться до подій, які відбулися в Україні у 2004 році. Книжка написана якраз для англомовного читача. Після події четвертого року, коли постало питання, що це така Україна, закінчується книга Сергія Якельчика своєрідним історичним прогнозом: У 21 столітті Україні більше не потрібно буде доводити своє право на існування. Всі її зусилля мають бути спрямовані на побудову ефективної демократії. Книга це дзеркальний лабіринт. Якщо в нього потрапить неук, то не знайде тут нічого, крім власного неуцтва. Якщо мудрець знайде самого себе, говорить Лідія Стародубцева, доктор філософських наук, професор, завідувач кафедри медіакомунікації Харківського національного університету імені Каразіна. Лідія Володимирівна є автором понад 190 публікацій, у тому числі п'яти книг: метафізика лабіринту, архітектура постмодернізму, лики пам'яті, культура епохи пост, немозіна і лета. Пам'ять і забуття в історії культури буреме утопія Ван Гога. Попри професорський статус, Лідію Стародубцеву часто можна побачити на книжкових презентаціях, показах харківських кіноклубів і важливих культурних заходах. Іноді здається, що ця жінка стежить за усім найцікавішим, що відбувається у місті. Наша розмова була присвячена не лише філософії, але й знакомості і вічності книг. Лидия Владимировна, мне бы интересно было запитать на початку, на вашу думку, кто сегодня есть чем философии? Читателем философских книг является прежде всего философ, но не только и не столько. Философ, может быть, даже и не будет читать книг по философии, он скорее будет философствовать. И поэтому второе определение читателя философских книг – это человек философствующий, homo philosophicus, он может работать с лесарем, он может работать дворником, он может быть студентом технических специальностей, но он по сути остается человеком философствующим, человеком рефлектирующим. Сьогодні часто говорять про те, що знизився попит на поезію. Через це видавці сьогодні майже не видають поетичних книг, їм не вигідно. Так само можна сказати, що досить збіднений в Україні і ринок філософської літератури. Ви це помічали і з чим це може бути пов'язано? Це пов'язано з общим кризисом гуманітарного знання, яке в епоху такого удушливого редукціонізму комерціалізованої прагматичної культури. занимает все меньшую нишу. Но это не значит, что потребность в этих книгах снизилась. Скорее, я бы сказала, происходят качественные изменения от того читателя, который требует своего типа литературы. Кто потребует сегодня философских книг? Прежде всего, человек, который задается вопросом, почему и для чего. Я думаю, що саме такі книги, які змушують задавати такі питання, потрапили сьогодні до нашого кошика. Я думаю, що ми можемо їх презентувати нашим глядачам. Що це за книги? Спасибо большое за те, що ви так авансом роздали щедро компліменти. Але я би хотіла сказати для початку наступне. Когда там ще сократ, проходя по афінському ринку, говорив. Как хорошо, что существует так много вещей, которые мне не нужны. Я думаю, что то же самое можно сказать о книгах, которых существует огромное количество, и которые переполняют наши библиотеки и книжные магазины. Однако Сократ, наверное, подразумевал то, что есть... Именно необходимые книги. И я бы хотела сказать о тех необходимых книгах, без которых человек не может жить и дышать. Каждый такой набор книг выбирает для себя для кого-то это святое письмо, для кого-то это телефонный справочник. И наш выбор, он в каком-то смысле и конституирует нас самих. Для меня вот спектр тех книг, которые мне нужны, просто необходимы мне как воздух для жизни, это не одна сфера, а я бы так я сказала даже некая сфера с размытыми, расширяющимися границами. Это прежде всего философия, культура социология и современные медиа вот где-то на пограничии этих сфер я ищу для себя собеседников которыми являются для меня книги но сегодня в мой нижний кошек попало несколько книг вот это фундаментальная социологическая энциклопедия изданная в киеве которая является собой компендиум современных знаний по социологии. Мне кажется, она конденсирует в себе вот современные теории, социологические теории и является откомментированным научным, корректным изданием, необходимым для гуманитария, который живет в современном мире. Вот книга, которая связана с моей нынешней сферой деятельности, дискурс украинских медиа, идентичности, идеологии и властные отношения. Это фундаментальное издание, посвященное современному состоянию украинской теории медиа и практики медиа, которые, как известно, определяют очень много в современной культуре. Вот это дань, скорее моей не только профессиональной деятельности. Это книга для души, трансцендентальная философия Андрея Шумана. Это бесконечно тонкое и сложное издание, посвященное немецкоязычной философии, философский лексикон о семиотике и логике того мира, который лежит за пределами этого времени и пространства, потому он и называется трансцендентальным. Эта книга, наверное, знакома всем, кто изучал историю искусств, классик искусствоведения Ильина, посвященная западноевропейскому искусству книга, которая переиздается уже не первый раз и бесконечно пользуется все больше и большей популярностью. Потому что есть книги, которые не стареют, есть книги, которые будут постоянно востребованы. К их числу относятся вот классика искусствоведения Татьяна Ильина. И еще одна книга привлекла мое внимание своей необычностью. Эта книга рассказывает о точке сотворения нашей Земли и, соответственно, о точке завершения мировой истории. То есть она размывает горизонты нашего жизненного опыта и представляет собой некий обзор исторических учений апокалиптического толка. Ви згадали про таку важливу проблему, як перенасичення нашого світу книгами. Тобто, книг з кожним днем стає все більше і більше. І здається, тут можна якраз поговорити про очолювану вами кафедру. Я знаю, що ця кафедра незвичайна і нетрадиційна. Ваші студенти користуються флешками, лекції вони можуть отримати в електронному варіанті. Запитання викладачеві можна задати в онлайн форматі. Окрім того, якісь відео, аудіо, матеріали теж можна відшукати в мережі. Чи має місце у такому навчальному процесі? Это книга, чи все-таки це інший якийсь варіант навчання. Татьяна, вы зрите в корень. Вы рассказали о моей кафедре практически все, кроме того, что она называется кафедрой медиакоммуникации. И на самом деле вы поставили ключевую проблему, которая для, для нас есть фундаментальная и принципиальная. Это соотношение электронных источников информации и традиционных медиа, которые запечатлены в книге. И как бы ни, ни было парадоксальным, как бы нам не казалось странно, но именно увеличение э, значимости электронных технологий в современном мире не снимает ценность книг, не обесценивает их, а напротив придает им все больше и больше значимость. Когда-то э, еще король э, Франции спорил с настоятелем Нотр-Дам-де-Пари, о чем нам поведал Виктор Гюго э, в книге э, «Собор парижской богоматери о том, что печатный станок убьет рукописную книгу. Этого не произошло. Ценность рукописной книги в эпоху книгопечатания, в эпоху гутенберговой культуры была особая, она сакрализовалась. Вот приблизительно тот же процесс происходит в современной культуре при компьютеризации и перенесении традиционных книжных знаний в новую форму электронных носителей не уменьшается, а наоборот приобретает особую, я бы даже сказала, почти сакральную значимость книга, которая сохраняет свое обаяние. Ее можно э, перелистать, к ней можно вернуться, в ней можно сделать закладку. И ценность книги увеличивается, а не уменьшается благодаря современным э, технологиям. И э, наша кафедра, э, наверное, и возникла для того, чтобы поддерживать и сохранять в традиционной э, культуре все самое ценное и учить студентов тому, что никакая компьютерная э, революция не может изменить тип осознания. Если сейчас подсумевать нашу книжковую розмову и с точки зрения философии сказать, книга есть вечной или книга есть знакомой? Хм. Я думаю, что книга есть вечно исчезающим Предметом нашего бесконечного вожделения и желания. Тот, кто ищет книгу, всегда находит в ней, наверное, самого себя. Хотя, хотя иногда мне кажется, что книга есть своего рода зеркальным лабиринтом, и глупец найдет в ней только свою собственную глупость, но тот, кто ищет в ней вечностный и вечно исчезающий смысл, обнаружит самого себя. «Кожна людина є філософом у якомусь затаяному куточку свого єства, говорив Мираб Мамардашвілі. Тож не бійтеся філософствувати і читати книги філософів, адже вони насправді допомагають вам систематизувати власні думки. До зустрічі! Гарного вам книжкового тижня! Книжковий кошик це не кошикова книжка. Тим більше не книжка, про кошик. Книжковий кошик. Омпори на в телефі Знаходжу улюблену книжку.